Звездень наша. Эй, звездень, привет, привет. Чё ты, мокрая вся такая? В снегу купалась, да? В снегу купалась? Ух ты, медвежопина такая. Ух ты, медвежопинка. Все убрала солому в домик. Все запихала. С утра у нее там гора лежала возле входа, а сейчас вон уже ничего нету. Узи все уложила в домик, утеплила. Сейчас швырнется. Ух, насопырена.